Всем привет, друзья мои! Уголок доктора снова с вами. Я его ведущий, доктор медицинских наук, профессор Аствацатрян Армен Веленович. Сегодня, дорогие студенты, с вами буду говорить о wheezing, о сухих хрипах. Вам напоминаю, что это курс лекций для студентов старших медицинских курсов. Для моих молодых коллег. Особенно эти лекции, я думаю, пригодятся для студентов, которые готовятся, старших медицинских курсов, которые готовятся сдать экзамен по специальности внутренней болезни. Давайте, поехали. Итак, что такое сухие хрипы? Это относительно высокие, так скажем, свистящие звуки, которые формируются при прохождении воздуха через суженные или сдавленные дыхательные пути относительно небольшого калибра. Это не только, собственно, заболевание, то есть это является симптоматикой в придачу к уже существующим, так скажем, соматическим нарушениям. Очень хороший такой диагностический признак. И я сейчас вам дам, аудио, звук, постараюсь этот звук сделать более-менее нормальным, попрошу редакцию. И, в принципе, сейчас я вам дам также ссылочку, вы можете по этой ссылочке перейти, друзья мои, аускультация. Мы по этой теме говорили. Теперь я попрошу, моих коллег, мы сейчас вам дадим сухие хрипы, они очень характерны. Давайте, будьте внимательны, пожалуйста. Еще раз, пожалуйста. И для полноты картины давайте в третий раз. Так, благодарю. Вы, наверное, заметили доминирование выдоха. Друзья мои, кстати, такой маленький лайфхачик я вам дам. Вот такой маленький секретик по вашей работе. Когда будете определяться с одышкой, главным образом, конечно, это очень субъективно, не то, что субъективно, очень условно, но можно одышки разделить на три типа. Преимущественно сердечная недостаточность. Понятно, что сердечная недостаточность всегда сопутствует в той или иной степени легочной, и легочная сопутствует сердечной. Вот сердечная недостаточность, напоминает вот такую одышку, когда человек запыхается. Вот очень напоминает это. А вот именно то, что вы слышали недавно, этот утяжеленный выдох, это все-таки, конечно, безусловно, именно так называемый бронхиальный компонент, это именно сухие хрипы, сухие хрипы. Если еще вы уже тоже говорили, невозможность вдохнуть полным горлом, что чувство комка, это уже была такая невротическая, истероидная, так скажем, одышка. Патофизиология, таких свистящих хрипов, проходя через суженные или сдавленные дыхательные пути небольшого калибра, поток воздуха становится вихревым, турбулентным и вызывает вибрацию стенок дыхательных путей, что и приводит к появлению столь характерного звука, который вы только что слышали, друзья мои. Сухие хрипы чаще наблюдаются на выдохе, то есть доминирует выдох, поскольку повышение внутригрудного давления во время этой фазы приводит к сужению дыхательных путей, также дыхательные пути сужаются по мере снижения объема легких. Если сухие хрипы выслушиваются только на выдохе, значит обструкция не столь значительная, не столь выраженная. Если на вдохе и на выдохе, значит обструкция довольно выраженная. Но в любом случае, конечно, доминация идет этого компонента выдоха. Однако прохождение турбулентного воздуха через суженные крупные дыхательные пути, которые находятся за пределами грудной полости, сопровождаются свистящим звуком на вдохе. Это тот стридер, о котором мы с вами говорили. Но все-таки стридер — это такой шум вдоха, скорее,
Стридер это вот именно вдох, звук вдоха, да. Давайте поговорим и об этиологии, надо сказать, конечно, и об этиологии. Снижение дыхательных путей небольшого калибра может быть вызвано бронхообструкцией, отеком слизистой оболочки, с давлением извне или частичной обструкцией опухолью, ненародным телом или каким-нибудь вязким секретом. Ну, понятно. В целом, самыми частыми причинами вот такого звука, это таких сухих хрипов, является астма и хобл. Ну, это курильщики, хоблики, да, хроническая обструктивная болезнь легких, главным образом, конечно. Однако сухие хрипы могут наблюдаться и при других заболеваниях. Например, они могут сопутствовать сердечной недостаточности. Да, ну, я уже сказал, и снова скажу, друзья мои, так, изолированная недостаточность бывает редко. То есть при сердечной недостаточности все-таки доминируют, конечно, легочные компоненты, да, вот классика Женнера. А тут еще и присоединяется и, значит, ну, условно, конечно, значит, такой компонент бронхов, вот этот выдох, да, то есть он отягчает тяжелую сердечную недостаточность. Конечно, очень часто мы сухие хрипы видим и при аллергических реакциях, ну, астма тоже так в той или иной степени аллергическое аутоиммунное заболевание. Значит, туда же входит и вдыхание каких-то токсических веществ. Ну, аллергические реакции также могут вызвать и анафилаксию. У здоровых людей сухие хрипы могут появиться при остром бронхите, то есть респираторка. У детей причиной сухих хрипов могут быть бронхиолит и аспирации народного тела. Давайте мы о причинах сейчас отдельно поговорим, немножечко подробнее остановимся. Ну, о некоторых причинах, конечно. Причины сухих хрипов. Острый бронхит, значит, по какому проявляется? Это симптомы ОРВИ, отсутствие заболеваний органов, значит, дыхания в анамнезе. Диагностический алгоритм оценивается, мы определяем по клинической оценке. Другая причина – аллергическая реакция. Проявляется характерно внезапное начало в течение первых 30 минут после воздействия такого аллергена, раздражающего компонента. Аллергическая реакция обычно сопровождается, кроме всего прочего, и заложенностью носа, крапивницей, зудом в области глаз, чиханием. Диагностический алгоритм у нас опирается на клиническую оценку. Астма. Бронхиальная астма в анамнезе должна быть, обычно бывает. Да? Сухие хрипы возникают спонтанно или после воздействия определенных триггеров, те же аллергены. Инфекции верхних дыхательных путей, холодный воздух, физическая какая-либо нагрузка. Да и, кстати, психоэмоциональная тоже. Диагностический алгоритм астмы – это клиническая оценка, в некоторых случаях исследование функций легких, измерение пиковой скорости выдоха, провокационная проба с метахолином. Но это не все клиники это используют, но в любом случае. Наблюдение после эмпирического назначения бронхиолитиков. Бронхиолит, это такая все-таки педиатрическая клиника, это дети меньше 18 месяцев, причем в сезон гриппа, простудных заболеваний, на по апрель, если мы говорим о северном полушарии. Симптомы инфекции верхних дыхательных путей и тахипноэ. Дыхательная клиническая оценка, да, опирается на диагностический алгоритм, у нас клиническая оценка. Дальше обострение хоблов, это хроническая обструктивная болезнь легких. Наблюдаем мы у больных среднего возраста и пожилых с хоблом в анамнезе, длительный стаж курения. Вообще-то хобл это так, рука об руку с хоблом, с курением идет. Ослабленное дыхание, одышка, дыхание через сжатые губы, участие дополнительных мышц в акте дыхания. Диагностический алгоритм у нас опирается на клиническую оценку, в некоторых случаях рентгенография органов грудной клетки и газовый состав крови, ABG. Да? Лекарственные препараты также могут вызвать, некоторые препараты, которые характерны, вот ингибиторы, это так называемый брадикининовый кашель и сухой хрип через брадикининовую реакцию, это не совсем аллергическая реакция, но, в общем, побочное действие ингибиторов ангиотензин превращающего фактора. Бета-блокаторы теоретически могут вызвать, некоторые нестероидные противовоспалительные средства тоже могут вызвать. Проявляется, что как может проявиться? В анамнезе недавний прием нового препарата, реактивность дыхательных путей в анамнезе, а диагностический алгоритм – клиническая оценка. Опухоль, эндобронхиальная опухоль.
Значит, проявляются фиксированные постоянные сухие хрипы на вдохе и выдохе, особенно у больных с факторами риска или с симптомами рака, ну, это курильщики, конечно. Ночная потливость, непонятное снижение массы тела, кровохарканье. Вот это, на этом, значит, должны быть насторожены. Фокальные, они диффузные, значит, признаки. Ну, а диагностический алгоритм у нас: рентгенография грудной клетки, бронхоскопия, как правило, с предшествующей спирометрией, с петлей поток-объем, выявляющий блокаду, обструктивные явления. Инородное тело также может быть с причиной сухих хрипов, внезапное начало у ребенка при отсутствии инфекции верхних дыхательных путей или системных симптомов. Алгоритм диагностики: рентгенография грудной клетки или КТ-бронхоскопия. ГЕРБ может быть. ГЕРБ – это гастроэсофагеальная рефлюксная болезнь. И хроническая аспирация. Ну и хронические изжоги. Хронические или рецидивирующие сухие хрипы без изжоги и ночной потливости. Отсутствие симптомов инфекции верхних дыхательных путей, но все-таки ГЕРБ протекает с явлениями изжоги, да. Ну ладно, теперь, значит, диагностически не будем спорить с авторами, они знают лучше, чем я. Значит, диагностический алгоритм здесь: назначение препаратов, подавляющих выработку соляной кислоты, в некоторых случаях pH-метрия пищевода. Другая причина – это вдыхание раздражающих веществ, проявляется внезапно начало после воздействия химических веществ на производстве, ну, профессиональное заболевание, так скажем, проблема, или несоблюдение техники безопасности при обращении с чистящими средствами. Ну, алгоритм диагностический на клинической оценке. Левожелудочковая недостаточность с отеком легких, это сердечная астма, но отек легких — это уже мы приходим к альвеолярный скорее отек, когда присоединяется альвеолярный крип и интерстициальный, да, то есть КИЛИП-2, КИЛИП-3, ну уж КИЛИП-4 понятно. Ну, о сердечной недостаточности, в принципе, мы тоже говорили, я не знаю, дам ссылочку на всякий случай. Посмотрим, ладно. Так, значит, левожелудочковая недостаточность с отеком легких, сердечная астма, то есть что у нас должно быть, что в анамнезе должно быть или ишемическая болезнь сердца, да, и вот, ну, если это острое, там трудно спутать, а если хроническое, то набираем анамнез, перенесенный инфаркт миокарда, практически не ошибетесь. Проявление: влажные хрипы, значит, и симптомы центральной периферической объемной нагрузки, набухание шейных вен, периферические отеки, одышка в горизонтальном положении ортопное или появление одышки через 1-2 часа после засыпания. Ну, так называемая пароксизмальная ночная одышка. Диагностический алгоритм у нас: рентгенография грудной клетки, ЭКГ, эхокардиография. Я думаю, столько хватит по, значит, причинам. Давайте про обследование поговорим, что мы используем как алгоритмы обследования больного с хрипами, да, обследовать. Ну, на что мы должны опираться? Конечно, в первую очередь это анамнез. При наличии выраженной дыхательной недостаточности обследование и лечение проводится одновременно. Да, то есть мы не тратим на это время, но это понятно, ургентно все это проводится. То есть история настоящего заболевания, значит, включает решение вопроса о том, появились ли хрипы впервые, или они рецидивируют. При рецидивирующем характере необходимо выяснить, какой диагноз ставили по больному ранее и отличаются ли хрипы по своей природе и тяжести. Значит, если больному трудно как-то говорить, вовлеките в этот процесс родственников, если есть. То есть если больного привели с родственниками. Если диагноз непонятен, следует обращать внимание на начало заболевания. То есть началось оно внезапно, остро или постепенно. Временные характеристики, постоянные или периодические, сезонная вариабельность, другие провоцирующие факторы, скажем, инфекции верхних дыхательных путей, те же аллергены. Кстати, влияние холодного воздуха, физическая нагрузка. Здесь авторы не пишут о психоэмоциональной, я бы психоэмоциональную все-таки бы тоже добавил. Ну а если это маленькие детишки, то кормление, особенно кормление грудных детей. Также имеют значение и другие симптомы, как то одышка. Одышки у нас тоже была тема по одышке, да? Давайте одышечку тоже дам вам, ссылочку. Ну, кроме одышки, это у нас лихорадка, кашель, наличие мокроты. Другие симптомы позволяют узнать причину появления хрипов. Например, лихорадка, боль в горле, респираторка, то есть даст нам ринорею, ортопное, пароксизмальная ночная одышка, периферические отеки. Но периферические отеки — это хроническая сердечная недостаточность, главным образом.
ночная потливость, снижение массы тела, усталость, это уже может говорить об онкологии, заложенность носа, зуда, глаз, ну, чихание, сыпь, это, понятно, аллергия, рвота, изжога, нарушение глотания, рефлюкс. Ну, видите, вы сами написали герб, ну, а что там написали, нет изжоги? Конечно, есть. Гастроэзофагальный рефлюкс с аспирацией. Анамнез перенесенных заболеваний включает патологии, которые вызывают хрипы, это бронхиальная астма, хобл, сердечная недостаточность. В некоторых случаях диагноз становится очевидным, когда мы узнаем, какие препараты получал больной недавно, скажем, и получает он ингаляционные бронхолитики и кортикостероиды. Если он хронически получает, то понятно, что уже в анамнезе это делает. Но это бронхолитики и кортикостероиды, это хоблики, да? Диуретики, ингибиторы ангиотензин превращающего фермента при сердечной недостаточности. Но тут, правда, требуется умение отличить одно от другого. Значит, это недостаточность сердечная, из-за этого были назначены ингибиторы, тут присоединился сухой кашель, как проблема сердечной недостаточности и с хрипами, да, или это просто, значит, влияние препарата. Тут надо, конечно, тонкой диагностикой, во многом от опыта зависит. У больного с установленным диагнозом необходимо расспросить об индикаторах тяжести заболевания, например, о предыдущих госпитализациях по этому поводу, да и по вообще госпитализации, были ли интубации или обращения в отделение интенсивной терапии относительно недавно. Также следует обращать внимание на состояния, которые могут предрасполагать к развитию сердечной недостаточности. Ну, скажем, старая ИБС, артериальная гипертензия, да и возраст. Ну, а если курильщик, стаж курения. И, значит, если сам не курит, то подверженность пассивному курению. А пассивному курению, друзья мои, second-hand smoking, что называется, не забывайте, да, потому что приходят детишки, да, вот такие, видишь, какой-то бледный совершенно ребенок. Практически не ошибаешься, когда говоришь, что явно родители курят, ну, особенно отцы дома, да, вот такой кретинизм есть у некоторых, мало себя гробит, да еще и женой, да и маленького ребеночка. Ну, объективное обследование. При объективном обследовании следует обращать внимание на наличие лихорадки, тахикардии, тахипноя, низкую сатурацию кислорода. Необходимо сразу обратить внимание на симптомы дыхательной недостаточности. Да? Дыхательной недостаточности. Вот этот, как он, pulmonary stress. Участие дополнительных групп мышц в акции дыхания, западение межреберных промежутков, ажитация, цианоз, угнетение сознания, выполняют полное обследование легких, характер движения воздуха на вдохе и выдохе, симметричность дыхания, локализация этих хрипов, диффузные или локальные, на вдохе или на выдохе. Следует обращать внимание на наличие эгофонии, притупление перкуторного звука, влажные хрипы. При обследовании сердечно-сосудистой системы обращают внимание на симптомы сердечной недостаточности, шумы, S3, колоб, набухание шейных вен, ягулярки. При обследовании носа и горла обращают внимание на состояние слизистой оболочки носа, цвет, выделение, отек лица, языка. Кстати, тоже, да, симптомы ринита, синусита, наличие полипов в полости носа. Ноги обследуют на предмет выявления, да и не только, вообще ноги и руки, да, вот. Руки, особенно, значит, на предмет наблюдения барабанных палочек, да, вот эти очень характерны для хобликов, вот эти симптом, значит, старых часов, да, вот мутные ногти, да, такие млечные, непрозрачные. Ну, отеки на ногах, кожа на предмет аллергических реакций, там, крапивница, сыпь, атопические какие-то моменты есть, атопического дерматита, экземы. Также следует обращать внимание на внешний вид больного, да, кахексия, онкология, бочкообразная грудная клетка, астма. Что может, значит, на что надо обратить особое внимание, так называемые тревожные симптомы, участие в акте дыхания дополнительных групп мышц, клинические симптомы усталости или угнетения сознания, фиксированные инспираторные, экспираторные хрипы, то есть на вдохе и на выдохе хрип, да, инспирация, экспирация, вдох-выдох. Отек лица и языка – это уже ангионевротика, ангионевротические отеки. Как мы это должны интерпретировать? Рецидивирующий хрип у больных с бронхиальной астмой, хобл или сердечной недостаточностью говорит об обострении заболеваний. У больных, имеющих одновременно легочную и сердечную патологию, сплошь и рядом манифестация болезни может быть одинаковой. Например, набухание шейных вен, ягуларика, да? И периферические отеки при легочном сердце по причине хобл
при сердечной недостаточности. Поэтому зачастую трудно определить точную этиологию. Если диагноз установлен, бронхиальная астма или хоббл, кашель, да, о кашле тоже у нас нет, была передача, да, о кашле у нас была передача. Но те, кто в Ютубе, вот перейдите по ссылочке, а те, кто нет, то найдите просто у меня в лекциях. Ну, я не знаю, в подкасте вы смотрите, где-то в Зене, я не знаю, где вы смотрите, да, найдите. Значит, кашель, постназальный затек или воздействие аллергенов, токсических и раздражающих веществ, тот же холодный воздух, пыль, табачный дым, парфюмерия, да, позволяет определить причину, значит, обострения. При отсутствии анамнеза причину позволяет установить клиника. Ну, уже говорили выше. Значит. Острое начало при отсутствии симптомов инфекции верхних дыхательных путей указывает на такое внезапное начало, обычно на аллергическую реакцию и крайне опасную угрозу анафилаксии, особенно при наличии крапивницы и ангионевротического отека. Лихорадка и симптомы инфекции верхних дыхательных путей указывают на инфекцию, острый бронхит у детей старшего возраста и взрослых, на бронхиолит у маленьких детишек меньше 2 лет, моложе 2 лет, влажные хрипы, набухание шейных вен и периферические отеки указывают на сердечную недостаточность. Связь хрипов с кормлением и рвотой у грудных детей говорит о рефлюксе, эзофагеальном рефлюксе. У больных с бронхиальной астмой наблюдаются пароксизмальные сухие хрипы, постоянные локализованные сухие хрипы говорят о фокальной бронхиальной обструкции опухолью или инородным телом. Постоянные хрипы, которые появляются сразу после рождения, говорят о наличии какого-либо анатомического врожденного порока. Острое начало может быть обусловлено аспирацией инородного тела, друзья мои, тогда как медленное прогрессирование указывает на сдавление просвета бронхоопухолью или лимфоузлом. Обследование направлено на оценку тяжести состояния, диагностику заболевания и его осложнений. Пульсоксиметрия, рентген грудной клетки при неясном диагнозе. Да, кстати, рентген, друзья мои, сразу не посылайте на это идиотское КТ. Да, я понимаю, сейчас такое нескончаемое пандемическое безумие, да, но в любом случае, да, не начинайте с КТ. КТ это не такое нехилое излучение. Сейчас я уж не буду приводить цифры по КТ, там некоторые авторы пишут в 10 раз больше, в некоторых в 2 раза, другие авторы говорят в 1000 раз больше. Ну, понятно, много зависит от техники. Зачем посылать больного на тяжелый метод обследования? И, кстати, не такой уж и информативный. Да, все-таки для васкулитов все-таки более характерно, более удобное, там, проблем с сосудами. Рентген. Используйте рентген органов грудной клетки при неясном диагнозе. Иногда измерение газового состава артериальной крови, ГАК. Ну, я понимаю, что если надо, бывает, посылайте, да, но не с дуру, знаете. Сейчас всем как эти пирожки. Все, КТ. Ну, что это такое? Так, газовый состав крови, ГАК, ABG, да, не забываем, это измерение газового состава артериальной крови. В некоторых случаях исследование функций легких. Тяжесть состояния оценивается по данным пульсоксиметрии, хотя тут тоже, конечно, не всегда все один к одному, но в любом случае у больных с дыхательной недостаточностью или признаками усталости по газовому составу артериальной крови тяжесть определяется. Если есть возможность, ну, надеюсь, больной попал в такую клинику, где это можно сделать. У больных с бронхиальной астмой, как правило, фиксируют значение пиковой скорости выдоха, ну, или объем форсированного выдоха в секунду. В случае, если диагноз непонятен, больным с постоянными хрипами выполняют рентгенографию органов грудной клетки. Значит, при типичном обострении бронхиальной астмы и аллергической реакции рентгенографию можно отложить. Кардиомегалия, плевральный выпад и выпад в косых щелях легкого указывают на, значит, сердечную недостаточность. Ну, уже по правожелудочковому типу скорее, значит, идет, да? То есть не скорее, так и идет. Гиперинфляция и повышенная прозрачность легочной ткани предполагают наличие хоббл. Сегментарная или субсегментарная ателектаза или инфильтраты свидетельствуют об эндобронхиальной обструкции. Значит, тени в проекции дыхательных путей или фокальные участки гиперинфляции говорят о наличии инородного тела. Значит, если диагноз не ясен, выполняется исследование функций легких, которое позволяет подтвердить ограничение потока воздуха и оценить его обратимость и тяжесть.
Провокационный пробы с метахолином и пробы с физической нагрузки позволяют подтвердить гиперреактивность дыхательных путей при подозрении бронхиального астмы. Ну, менеджмент, как мы ведем, да, лечение сухих хрипов. Менеджмент, я имею в виду по-английски, введение таких больных. Значит, лечение хрипов, вернее, больного с сухими хрипами, да, направлено на коррекцию основного заболевания. Для облегчения хрипов можно использовать бронхиолитики ингаляционные, тот же альбутерол, скажем. Для длительного контроля при персистирующих астматических хрипах могут потребоваться ингаляционные кортикостероиды, бета-агонисты дыхательного действия, агонисты лейкотриеновых рецепторов или другие методы лечения. Значит, при анафилаксии показано внутривенное введение блокаторов H2 гистаминовых рецепторов, тоже дифенгидрамин, кортикостероидов, метпреднизолон и подкожное или ингаляционное введение рацемического раствора адреналина, друзья мои. Значит, в любом случае, на что мы обращаем внимание, вот эти ключевые моменты, да, в одной главе пусть это все пойдет, что основной причиной сухих хрипов является все-таки бронхиальная астма. Острое начало при отсутствии заболеваний легких может указывать на аспирацию, аллергическую реакцию или сердечную недостаточность. Реактивность дыхательных путей подтверждается с помощью спирометрии. Препаратами выбора при остром состоянии являются ингаляционные бронхиолитики. Ну, думаю, хватит. Давайте в заключение я вас поблагодарю, как всегда. Напомню, что вы смотрели «Уголок доктора» лекции. Вы можете подписаться и должны подписаться на наш канал. Друзья мои, «Уголок доктора», да, и «Уголок доктора» лекции, которую сейчас вы видите, подпишитесь. «Уголок доктора» просто, основной аккаунт. Не забудьте, значит, нажать на колокольчик. Да, и моя традиционная просьба, друзья мои, значит, не забывайте нас поддерживать не только морально, но и материально. Ваша материальная помощь нам очень помогает. Значит, все эти лекции, как вы видите, бесплатные. Значит, много времени у нас занимает, время – деньги. Так что я был бы очень вам признателен, мы и наша команда, за вашу материальную помощь. Ну, всего вам доброго. Как это сделать, да, вы можете найти в описании к этому ролику, где вы будете смотреть, не знаю, в Яндексе или в Ютубе, или в подкасте будете слышать, не суть важно. Всех вам благ, обнимаю, целую, до новых встреч.